Ребятки, всем привет! Заготавливаем плашку для нашего блюда. Сейчас сделаем. Ну и дальше вы все увидите, каким макаром будем готовить рыбку. Ребятки, мы готовим костровище, дрова под костер. Я сейчас делаю надрубки, чтобы дрова лучше схватились. У нас будет стенового типа костер. Соответственно, между этими насечками будет проходить пламя. Лучше схватится, будет лучше гореть. Так, ребятки, разделываем нашу рыбку. У нас задача ее раскрыть. Вырезаем позвоночник. Достаем позвоночную кость таким вот образом. И тут ее перерубаем. Все, рыбка у нас открытая. Образом. Ну вот наша столешница. Сейчас мы ее закрепим. Гвоздик и заколачиваем. Рыбку с одной стороны зафиксировали. Сейчас здесь сделаем то же самое. Надрезаем, немного проворачиваем, достаем нож, гвоздь, заколачиваем. Смотрите, рыбка держится, никуда она у нас не упадет. На этой плашке будем ее запекать. Присаливаем.
Все, даем сейчас ей немного подсолиться. Пока разводим костер, потом ставим к углям. Устанавливаем нашу плашку к огню и ждем, когда рыбка у нас приготовится. Вот таким образом у нас запекается рыбка, плюс еще коптится потихонечку. Ну, красота, одним словом. Все, рыбка у нас запеклась, пробу уже сняли, все готово. Сейчас будем снимать с углей. Немного подкопченая. Все запеклось. Вкуснятина. Всем приятного аппетита, кто кушает. Пробуйте. Чем хорош этот способ. Не нужен никаких тарелок. Тарелка, собственно говоря, есть сама плашка.